Всем привет, любители посмотреть, как чинится мотор. Сегодня у нас необычный автомобиль. Это Opel Corsa 1.6 Turbo, 192 лошади. ОПЦ. Итак, мотор я уже вытащил до этого, отдал его на расточку. Причина была стук поршней. Сейчас я покажу. Стук поршней. Поршня стучали ужасно, клиент жаловался на холодную, стоял стук. Было принято решение растачивать блок под ремонтный размер. Устанавливаем кованые шатуны, кованые поршни. Новые кольца ремонтные, естественно, под 0,5. И этот двигатель будет ездить долго и счастливо, если вовремя, естественно, масло менять. Так что собираем. Ну вот и блок на месте. Поршни не шатаются, не стучат. Все четко. Ну что, собрал я двигатель, завел. Послушать, как он работает четко. Поршня не стучат. Можно отдавать клиенту. Встречайте на дорогах Opel OPC с новой поршневой расточенной и не стучащими поршнями. До новых встреч!